Всем привет! Меня зовут Мэри Грин, и это кулинарное шоу Mellow Taste. Расскажите мне, сколько видов сыра вы знаете? Чеддер, дорблю, пармезан? На личном опыте я поняла, что труднее всего стать веганом из-за сыра. Точнее, отказаться от него сложнее всего. И на это есть определенные научные причины. Если вы хотите узнать, какие именно, ставьте лайк, и когда видео наберет 300 лайков, мы обязательно снимем специальный выпуск о том, почему сыр вызывает зависимость. Но есть и хорошие новости. Все вариации сыра, которые мы перечислили, можно приготовить в веганской версии, без коровьего молока и даже без орехов. Да, вкус не будет идентичный, но кому это надо? Разве наше шоу для вас не повод попробовать что-то новенькое? Сегодня мы приготовим веганский чеддер из сладкой картошки. Поехали! Наш сыр можно будет использовать везде, что мы, собственно, и сделаем в следующих видео. Натереть и посыпать толстеньким слоем на пиццу, чтобы образовалась сырная корочка, окунуться в грузинскую культуру и приготовить неимоверно вкусные хачапури с картофелем и плавленым сыром внутри. Как вы уже поняли, сыр отлично плавится, но также вы можете приготовить что-то попроще, наподобие салата или горячих бутербродов. Звучит здорово! Веганский сыр из картошки. Посмотрим, что нам понадобится еще. Мы готовим полностью с нуля, поэтому где-нибудь под столом или здесь на полке между крупами у нас не припасены уже заранее подготовленный вареный батат или поджаристая паприка. Начнем именно с того, что очистим батат от шкурки, он же сладкая картошка. Нарежем на небольшие кубики, небольшие, чтобы быстрее сварился. Как только закончили с нарезкой, ставим на огонь, варим до мягкости плода. На нашей кухне пока что нет гриля, поэтому я расскажу, как обойтись без него. Нам нужно получить подкопченый вкус у перца и такую черную поджаристую корочку местами. Все это можно сделать, используя простую сковороду. Лайфхак с перцем. Сейчас я расскажу, как его правильно чистить. Многие из нас привыкли делать это по старому методу, например, так делает моя бабушка, мама. Но сейчас я расскажу, как поступить проще, так, чтобы потом не стоять возле мусорника и не вычищать оттуда семечки. Для начала нам нужно отломить хвостик перца и выкинуть его. Семечки находятся посередине, поэтому мы берем нож и разрезаем дольки перца таким образом, чтобы мы не доставали до семян. Вот видите, долька отрезалась, семечек внутри нет. Точно так же поступаем со всем остальным. И последнее. Семена выкидываем. Таким образом мы получили прекрасные 4 красивые чистые дольки без семян, которые сейчас можно поджарить на сковороде. Пользуйтесь на здоровье! Выкладываем перец на сковороду кожицей вниз. Что важно, мы берем сухую сковороду без масла. Теперь ставим на средний огонь. Перец будет отдавать сок и медленно ужариваться, образуя корочку. А мы пока что поговорим про пищевые дрожжи, что это такое и с чем их едят в нашей рубрике «Симфония специй». Не путайте пищевые дрожжи и хлебопекарные. Это не те дрожжи, которые вызывают процессы брожения и размножаются в желудке. Пищевые остаются неактивными в любом виде и даже после термической обработки. Скажу больше, они не только не вредят, но и приносят пользу, укрепляют иммунитет, предотвращают ломкость ногтей и волос, питают кожу и могут даже помогать при лечении акне. Вот такой удивительный продукт. Когда вы зададитесь целью покупки пищевых дрожжей, вы наверняка столкнетесь с несколькими разновидностями этого продукта. В том числе узнаете о дрожжах с содержанием витамина В12, того самого витамина, которого так часто не хватает веганам при сдаче анализов. Хорошо, что небольшое добавление дрожжей в рацион, такое как просто щепотка сверху на блюдо, может решить многие проблемы и восстановить баланс В12. Батат и перец приготовились до нужной кондиции. Сейчас, собственно, создадим основу для сыра.
Для этого берем глубокую чашу блендера, в маленькой может открыться гейзер и красиво разбрызгать ваш сыр по всей кухне. Нам таких казусов не нужно. Выливаем в глубокую чашу 1 стакан воды. Далее высыпаем 1 стакан овсяных хлопьев, они же магазинный Геркулес. Добавляем заранее сваренный батат, сладкий картофель. Батата тоже берем 1 стакан. И пару долек печеного перца на нашем импровизационном гриле. За счет этой черной копченой корочки он будет давать копченый аромат. Высыпаем пищевые дрожжи, чтобы сыр приобрел совсем сырный вкус. 1 столовая ложка копченой паприки. 2,5 чайные ложки морской соли. 1 чайная ложка чесночного порошка. 1 чайная ложка луковых хлопьев. 1 чайная ложка белого перца. И здесь у нас есть еще смесь перцев, смесь специй из горчицы, тмина и 2 видов паприки. Но вы, в принципе, можете что-то свое симпровизировать, чего вам больше хочется в сыре. Также добавляем 2 столовые ложки лимонного сока. И сверху выливаем 1 стакан воды, чтобы специи немножечко осели. Закрываем крышкой и взбиваем. Если же я скажу вам, что сыр готов, вы можете сначала мне не поверить, но он действительно готов в виде сырного соуса. Мы же хотим использовать его в качестве сырных блоков для натирания и нарезания. И где-то здесь, вот здесь, у меня припрятан агар-агар. Это натуральный заменитель желатина из водорослей. Чтобы сыр превратился в блоки, что-то должно ему посодействовать. Возьмите небольшой сотейник и внимательно соблюдайте пропорции. 200 мл воды на 3 столовые ложки агар-агара. Сразу ставим плиту на максимум и добавляем агар в воду, постоянно помешивая, чтобы не образовались комочки. У нас прошло уже где-то 2 минуты, агар начал схватываться, я выключила плиту и продолжим мешать еще минуты 3-4. Агар-агар активировался, посмотрите на консистенцию, он превратился в желейную массу. Сейчас действовать нужно быстро, чтобы агар не застыл отдельно от сыра. Выливаем массу в блендер. И взбиваем, чтобы все это хорошенько перемешать. Отлично, открываем крышку. Подготовим силиконовые формочки, так как из них будет проще всего вытаскивать сыр. Это тоже могут быть пластмассовые контейнеры, но ни в коем случае не стеклянные, потому что оттуда вы вообще вряд ли что-то вытащите. Теперь берем блендер, наливаем сыр в формочки. Можно помогать себе лопаткой. Фух, можно отдышаться. Я опасалась, что наши сырные кексики застынут у меня прямо на руках. Действовать нужно было быстро, главное без паники. И когда все контейнеры заполнены сыром, можно забивать ваш холодильник этим маленьким чудом в большом количестве. У нас еще парочку таких форм. Сыру нужно где-то 30 минут, чтобы застыть. Да-да,
Агар-агар действует гораздо быстрее желатина. Имейте это в виду. Я в холодильник, еще увидимся. Слушай, ну он реально похож на сыр. Знаешь, что мне нравится больше всего? В такие рецепты обычно тоннами кладут орехи. А здесь их нет. Его хотя бы можно есть. Это настоящий сыр, когда-нибудь пробовала? Но это реально вкусно. Пойду скажу на камеру. Друзья, наш сыр уже затвердел. Нам и вам пришло время его попробовать. Для этого у нас есть специальная сырная тарелка, на которой наша фантазия разыгралась, и мы сделали целую композицию из кусочков сыра, проростков редиски и чеснока, помидорок черри, базилика, пеканских орехов и лимонов. Просто между собой это все очень хорошо сочетается. Возьмем кусочек и сейчас узнаем, похоже это на настоящий сыр или нет. Да, пищевые дрожжи, специи и, что главное, агар-агар не подвели. И вы обязательно поделитесь этим рецептом с друзьями, а как приготовите, угостите родных и близких. Благодарим вас за просмотр этого видео. Мы были очень рады увидеть вас снова. Желаем вам хорошего настроения, приятного аппетита и увидимся в следующую среду. Пока! Чеддер, дорблю, пармезан. Начала забывать текст. Толстеньким, извините. А я кроссовком шибанула. Тапочки не переодела. Батат и перец я цокнула. А блендер не включен, ну ладно. Фух. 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 Я боялась, что наша опасалась. Лучше опасалась. Но мне опасалась больше нравится. И когда все глаза почему вниз опустила? Что-то было такое. Сыру нужно 30 минут. Сейчас. Сыру нужно где-то 30 минут, чтобы схватиться. Знаешь, что мне нравится больше всего? Для этого у нас есть специальная сырная тарелка. Друзья, наш сыр уже затвердел. Нам и вам пришло время его попробовать. Для этого у нас есть специальная сырная тарелка и поезд.